Один так страшный бой во мы освобождали во Вчесарай, вот, Украине, вот, освободили, ну, нас вывели, как обычно, на, на отдых, вот, в лесочек располож, расположили, да, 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 ну, жопа был, ребята, отдыхайте, вот. Один значит, солдат говорит, товарищ полковник, а вот мы только сейчас освободили Бахчисарай, а вот где Бахчисарайский фонтан-то? Я вот читал в книге, где Бахчисарайский фонтан да, Мы хотим посмотреть Бахчисарайский фонтан. Вот. Наши командиры говорит, ладно, я этот вопрос сейчас решить не могу. Но, при, при, у, своего, у своего начальства так, узнаем, можно ли, нельзя ли быть так. Но мы посмотрим в Бахсистральский фонтан. Вот мы всю ночь ждали, когда нас поведут в вот, Бахсистральские фонтан. Вот. Все между собой разговоры, значит, кто читал, кто читал Бахсинальский фонтан? Кто писал Пушкин или Лермонт писал Бахсистральский фонтан? Вот, вот так, на, следующее утро дождались. Наш командир батальона, как сейчас помню, фамилия Куденко, полковник Куденко, вот, приходит нам и говорит, ребята, кто желает посмотреть по Чесарским фонтанам, фонтан, мы сейчас пойдем туда. Ну, как кому хочешь, все. Я, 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 знаешь. Вот тогда дает команду. Оружие сидять Противогазы сидять. Вот. Никаких не ни, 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 ножей, ни дождя, ни, ни подходов ни стрельного оружия, ни жилого оружия, ни у кого не должно быть. Вот когда мы это сняли, вот, вот, елки-палки, нас могут сейчас без, без, оружия. -то. Вот 10 человек, 5 человек на нас пути. Вот. Ну, нас успокоили. Вот, не, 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 беспокойтесь, это все так. Оказывается. Вот тогда я узнал, что значит. Церковь. Церковь. И в нашу, и в русскую. Значит, русская и вот во все остальные. С оружием ходить нельзя. Ни в коем случае. Вот. И вот нас разоружили, эти, повели вот этот смотреть церковь, церковь, Вот, а вообще, это город это, это, татарский, это, это крымское происхождение, вот. И вот там, где не такие же церкви, как у нас, вот, там как молы, такие малые, вот, вот. И вот нас, значит, всех по очереди привели. Вот. Оттуда вывели нас, значит, солдат каждый раз мы строим, мы строим. Оттуда. И вот это командир, наш кудент, говорит. Ребята, мы были в церкви. Знаете, заводя вот. в церковь не ходит, но мы были в церкви, блядь.